По простой причине, что мы не уважаем, знаете, как слабых людей. Слабых. Когда в августе 1941 года Бандера объявил о независимости Украины, за что его посадили в концлагерь? С этого момента даже самые люди, которые заблуждаются, наверное, поняли, что... Германия никогда не предоставит Украине независимость. И если после этого времени, когда лидера националистов немцы посадили в концлагерь, они все равно получали от немцев оружие, патроны, награды, звания, еду, перед которыми отчитывались об использовании боеприпасов, сколько евреев убили из полученных от немцев патронов, мы считаем, что никакой защите украинской независимости речь и не может. Кроме того, участие националистических даже организаций в вот, расстрелах Баби Меру в Киеве. Также свидетельствует о том, что это люди, которые есть во всех нациях, так называемые предатели. Не могут быть в любом государстве все люди патриоты. Бывают сильные, бывают слабые. Вот эти были предатели, которые захотели служить врагу, обосновывая свои действия какими-то националистическими интересами, заботой о своем народе. Когда и были использованы литеровскими войсками для